Всем доброе утро. Вчера в 2 часа ночи был шторм, ураган. Вот с утра прям вот вышла из дома, где я сейчас проживаю. Вот посмотрите, все упало. Это тоже шторм сделал, видите, все свалилось, все стулья тоже валяются. Реклама, соответственно, вся тоже. Я специально встала пораньше, чтобы вот посмотреть, что произошло, потому что в 2:50 было такое, но буквально 2 часа было потом, ну, может, 3, и потом все прекратилось, и сейчас вообще даже не ветерка, странно вообще. Ну, вот решила встать пораньше, посмотреть, пока не убрали. Вот разбито стекло. Где разбилось, непонятно. Это турецкое утро зимой. Сейчас давайте пойдем по другой улице, где есть что посмотреть. Но здесь вроде все целое. Мне просто интересно посмотреть, что на Клеопатре произошло. Мне до Клеопатры идти, наверное, минут 15. Вряд ли получится видео полностью. Придется из нескольких частей составлять. Вот, хотела снять тоже. Вот, перевернулась. И машина не дает. Все. Позевает утро. Вот, смотрите, видите? Перевернулась вместе с землей. Вот, можно этой улицей пройти. Как раз вот можно затронуть тему квартир рядом с Клеопатрой. Очень много мне пишут подписчики, что вот, Светлана, вот мы хотим рядом с Клеопатрой, вот, чтобы раз вот и быстро на Клеопатру прийти, да, вот сейчас я живу рядом с Клеопатрой, ну, 10-15 минут, я не думаю, что это много, и вот могу в любом случае вам сказать свое слово. Даже вот сейчас вот мы идем, вот смотрите, обратите внимание на дома. Они все старые, это старый фонд. Они очень долго продаются, потому что я здесь часто гуляю и вижу, что реклама висит год, 2, 3. Вот для меня в первую очередь должно быть продаваемая квартира. Здесь, конечно, очень сложно продать. Узкие улочки, в основном все они в движении. Это тишины не увидеть никогда. Апельсины упали, но это мало еще упало. Значит, не такой уж ураган и был. Но было, если честно, ночью немножко страшно даже вот, потому что такой шум, что-то падало, а я нахожусь на последнем этаже, то есть на 5-м, и там вот такие вот бочки. И я не знаю, что случилось. Или эта бочка оторвалась и там каталась, или что-то, и вот 2 часа долбанило мне по крыше, я не могла уснуть, и, конечно, было чуть-чуть некомфортно. Я бы вот никогда не купила такую квартиру, вот, чтобы так вот жить.
Это откуда-то отлетело тоже. Вещи. У кого-то трусы отлетели. Боксер. Это вот как раз район Клеопатры, да, вот. Кто там мечтает, пожалуйста, можете смотреть. Сейчас как раз посмотрим, за сколько мы дойдем. Правда, я иду медленно. Неудобно снимать и идти. Вот здесь тоже апельсины отвалились. Люди попадали. Сейчас посмотрим. Вот, значит, это валяется. Человеки тоже упали. Манекены. Они, наверное, там были. Все упали. Тихое турецкое утро. Да, сейчас только идти собирать апельсины, мандарины. Ну, говорят, они несъедобные. Может, взять на пробу. Вот тоже флаг не выдержал. Упал. А вот тут вот, смотрите, дерево сломалось. То есть все равно сильный, наверное, был. Хотя я и спала. Хорошо не на машину. Машину все-таки чуть задела, может быть, немного. Вот, пожалуйста. Вроде бы машина живая. Все нормально. Максимум поцарапала, если только. Вот такие истории у нас бывают. То землетрясения, то ураганы. Ну вот из-за чего я живу в Алании, да, здесь эти катаклизмы, они мягкие. То есть вот серьезных, по крайней мере, за 4 года проживания не было. Землетрясений было, ну вот, наверное, 5 было землетрясений за 4 года. Нет, наверное, побольше. Но ощутила я 2 раза. Один раз, когда была в магазине, и там висели купальники, и они начали туда-сюда ходить. И одна девочка сказала, у меня все ушло из-под ног. Это что такое, да? И несколько минут купальники туда-сюда качались. Это первое. Мы выбежали, и все. И второй раз я лежала на кровати после душа. Был день. И кровать начала туда-сюда ходить. Как будто вот в сторону, в сторону, в сторону, в сторону. Я думаю, наверное, я сошла с ума. И потом захожу, потом еще раз. И потом захожу уже в Facebook, там все пишут, ой, землетрясение, землетрясение. А я подписала, говорю, а я думала, я с ума сошла. А мне женщина одна написала, я в прошлом году думала, я 2 раза с ума сошла. Поэтому вот люди, которые этого не знают, да, мы немножко вот не в курсе, как это все происходит. Ну, теперь вот, конечно, это маленькие землетрясения, но все равно вот я ощутила. Потом как-то было, я вот еще упала. Но я была в автобусе, застала землетрясение. Ну, остальные я просто не ощутила. Не знаю почему. Вот так. У нас вот такой вот бывает. Так, когда на море штормы, кто купается, конечно, очень много людей может погибнуть, да? Потому что нельзя, там ставится красный флаг и запрещено купание. Ну, для туристов все эти опасения не опасны.
Рекламы у всех улетели. Вот у кого-то реклама тут под ногами машины. Ну, уже с утра что-то прибрали, потому что с 6 часов, с 7 начинают убираться, поэтому много, наверное. Но все равно заметно, да, что что-то было у нас такое не очень хорошее. Ну вот, буквально на Клеопатре осталась одна. Ой, сколько много отвалилось. Эх бы сейчас их в сумку. Я сумку не взяла. Там он велосипед упал. Здесь тоже вся реклама немножко упала. Дерево вот тоже что-то там. И везде апельсины, мандарины, лимоны. Супер. У кого-то пакет улетел. Так, сколько? 12 минут получается. Ну вот уже я подошла к Клеопатре, к самой горе. Сейчас вот мы перейдем. То есть получается от моего дома до Клеопатры, если не заходить, вот не смотреть на все эти происшествия, что произошло, да, то 10 минут. Реально простым вот шагом. И вот смотрите, мы сколько прошли, везде старые дома. Старые дома подразумевают, что будет прохладно, отопить очень сложно. Тоже есть свои минусы, так скажем. Тоже люди все упали. Да, утро в Турции вообще прекрасно. Никого нету, я одна гуляю. Человек сюда долетел. Хотел сесть на стул, наверное. Ну, в принципе, ничего страшного, я так поняла. Ну, все равно это было. То есть мне не приснилось. А то можно было подумать, что это такой сон. Сейчас 9 утра. Вот мы уже подходим в музей. И получается Клеопатра. Фуникулер еще не работает. Не знаю до скольки. Кто-то спрашивал, работает ли зимой. Да, работает. Но по времени нужно смотреть. Сейчас, если я буду там, то, может быть, загляну. Здесь тоже все немножко послетало. Там тоже все немножко тоже. Дерево, деревья. Вот. Вот, все вот приблизительно так. Всем пока. Уже иду на Клеопатру.